Так, мужики, всем привет. Значит, относительно камина покраски, то есть решил сделать еще, добавить видео. Но все-таки, как бы третий еще наношу, скажем так, оттенок, но тут уже более, так скажем, четче. Второй я наносил тоже, но немножко, видимо, неправильно. Как бы слишком вот такие перепады, они незначительные, их не особо-то и заметно. Вот, решил добавить немножко еще коричневого красителя в эту же. Вот это у меня краска, которая оставалась. Вот она будет видно, нет, в ведре. В общем, такой же цвет, только вот добавил вот такой краситель еще. Пигмент такой. Ну и так получается, вот делаю такое где-то такие полоски более так пожирнее выделяю. Вот. А в целом стараюсь как бы некий как тон еще опять же сделать, но уже на графике, которая остается. На кисточке и такими как бы легкими. Таким тоном, вот прям еле-еле. Только сугубо вот на одной такой остаче, на кисточке, все. Так, докрасил я камин. Вот так в целом выглядит. Ну, по мне, неплохо. Интереснее смотрится, нежели вот просто, так сказать, в один тон. Еще лаком скрыть, и будет вообще замечательно. Единственное, мне кажется, вот этот сам перепад цвета, вот не нужно слишком его завышать.
чтобы он был немножко темнее, вот, но не слишком, чтобы, скажем так, вот он отличался уж прям от основного цвета. Вот. Даже можно было бы, как по мне, сделать немножечко все-таки его еще светлее даже, вот этот цвет, который я наносил. Ну, он еще высохнет, возможно, немножечко еще будет светлее, посветлее чуть-чуть. Но в целом неплохо. Вот, неплохо смотрится. Вот, так что вот такая получилась у нас, скажем так, доработка